У вас вечно нет места на кухне. Сейчас это исправим. Если в стене нет дымохода, используем это место под высокий шкаф для банок и бутылок. Под навесными шкафами добавляем узкий модуль для специй, чтобы все было под рукой. В углу гарнитура делаем скошенную столешницу. Рабочая поверхность становится больше и удобнее. В углу стены размещаем ультратонкий шкаф для мелкой техники, освобождая основную столешницу. И даже пространство за дверью используем под хранение, чтобы кухня работала на максимум и ни 1 сантиметр не пропадал зря. А лучшие идеи, которые преобразят ваш уголок и сэкономят сотни тысяч, ищите в моем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.